Прежде чем заговорить, Перс, учти, что в Спарте любой, не исключая царского посланника, несет ответственность за свои слова. А теперь говори, в чем твое послание? Земля и вода. Ты пришел в такую даль из Персии ради земли и воды? Не двоедушничай и не лукавь, Перс. Такое в Спарте не приветствуется. Почему женщина осмеливается говорить с мужчинами? Лишь женщины Спарты производят на свет мужчин. Чеченцы в русско-кавказской войне. Далхан Хаджаев. Наряду с солнцем чеченцы почитали огонь. Как и клятва солнцем, клятва огнем и сегодня в исламской чеченской среде одна из самых распространенных. Основные слова чеченского языка производные от огня. Ц – огонь, ц – дом, ц – имя, ци – кровь, ция – красный, цаста – медь, предмет особой клятвы, цано – чистота, цив – святилище, храм и, наконец, цу – бог огня. Память о святилищах и храмах бога огня Цу, когда-то в большом количестве разбросанных по Чечне, сохранилась сегодня в географических названиях и наименованиях населенных пунктов. Любопытная деталь. Мусульмане-чеченцы по сегодняшний день при разводе супругов произносят уходящие в глубокую древность слова «Даю тебе свободу, делая тебя себе запретной». 9 раз сжигаю в огне наш союз. Очень сильны в чеченской среде античные мотивы. У чеченцев существует свой, более архаичный, нежели греческий вариант легенды о Прометее. На чеченском Пхармат. В религиозном пантеоне чеченцев бог грома и молний – Села. Целый ряд имен греческой мифологии, распространенные женские имена у чеченцев. Сибилла – Сивилла, Меда – Медея, Дика – Дике, Паллад, Паллада и другие. Греческий миф об амазонках существует в Чечне в виде жизненных реалий. Так особо почиталась и пользовалась уважением в Чечне девочка, рожденная в семье первой. Ей приписывалась сакральная сила, способная приносить благополучие, излечивать болезни и так далее. Помимо общепринятых «Юари» и «Зудбераш», эти должны были совершить 3 мужественных поступка или одолеть 3 врагов. Особое отношение к девочкам-первенцам чеченцы сохранили по сегодняшний день, а наши бабушки, состригая волосы на затылке, вспоминают рассказы своих матерей о том, что, поднимая волосы под шлем, многие чеченки участвовали в сражениях. Отражение греческого мифа об Ариаде и Тесее находим в традиционном чеченском танце халха. Танец начинается с того, что юноша и девушка одновременно с противоположных концов праздничного круга начинают движение по часовой стрелке и, постепенно сужая его, закручивают спираль. Затем они раскручивают эту спираль, но при движении обратно юноша становится за спиной девушки и пассивно следует за ней. И только после этой картины, которая происходит в медленном темпе, следует халха, где уже девушку ведет партнер. Чеченские национальные танцы, ровно как и национальные костюмы, очень красивое зрелище. Аристократизм и горделивая пластика движений в танце, изысканность линий и гармония цвета в костюмах имеют древние традиции и еще раз напоминают о происхождении чеченцев от элитной касты Ария в Мадии. В целом, древняя история и культура чеченцев предстает сегодня скорее как необычайно увлекательная и перспективная тема мировой истории, требующая дальнейших научных исследований.